Друзі, я вас вітаю, просто зараз нами Марія Тиха. Привіт, як справи? Привіт, та нормально, засипаю. Ти знаєш, мене теж останні дні прям нудить від цих новин і навіть не знаю, про що говорити. Ну, так вони вже всі забембали з цими заявами, з цими новинами. Слушай, а тобі чесно скажу, у мене останні дня наверное, 4 я думаю о себе. Не думаю про долю України, вибачте, звісно, але я столько просто за ці всього всего зробила, столько за ці годин. работала, наверное, ну, у меня уже такая переработка просто пошла по организму, что я сегодня хожу просто как в каком-то... Мне так будет, что я в коконе, знаешь, нахожусь. И я думаю, что все таки очень сильно повлияло как раз-таки вот последние события, которые происходить начали, очень сильно повлияли тоже на меня. Кілька місць сьогодні подивимось. Зібрались, включились, але нічого не хочемо дивитися. Так, поцірінькаємо да. про життя. Ну ладно, посмотрим, хорошо. Дуже, дуже твій стан розуміє. Я сьогодні зранку, я щодня там через парк іду, навіть коли проспала, запізнююсь. У мене там є пташечки, я їх годую. Мене так, я не знаю, це розслабляє. От і сьогодні теж годувала, Там в мене є брюнетка улюблена, така ворона, грачі. Коротше, друзі, живіть життя, будьте в моменті, те, що було, загуло. Те, що буде, ти його знає, як воно буде. Живіть сьогодні життя. Так, але ж після драки кулаками не машуть, але хочу в тебе запитати: вчора голосування в ООН було і було, подавали дві резолюції: одна українська і колективна від Заходу, і була друга проросійська, де Росія агресором не називається, де війна в Україні війною не називається, не називається конфліктом. Все ж таки, ООН проголосувало за. Українську правильну резолюцію хочу в тебе запитати, чому Ізраїль голосував проти української позиції? Давай, Маша, через не можу, через не хочу, як каже Зеленський. Уже просто так воно попереджує. Поняла? Это у всіх так практика, чи только у мене, чи только я новою вихожу. Ну, звиніть, пожалуйста, що я новою вихожу. но я просто знаю, що моя аудиторія мене поймет. чого Ізраїль прийняв позицію про голосував проти України? Да? Ну, він підтримав проросійську позицію. Да, де Росія не називається агресором, де не закликається вивезти російські війська з території України, де війна це конфлікт. І розумієш, вони ж самі страждають від Хамасу. Знаючи історію, треба розуміти, хто це організував. От просто цікаво, чому вони так проголосували. Ну, я думаю, что чисто э, конкретно конфликт э, с владою. То есть какие-то недопонимания с властями, с нашими. Здесь десятка просто, десятка червовая падает, король червовый падает. Вот, семерка пиковая вниз. То есть тут чисто из-за отношения к властям и из-за отношения между ну, нами. Все, чисто из-за этого. Дело не в России, короче, Поняла здесь. А США вплывала на их Вибір. Ну, я не бачу того такого. Карта гарна випала. Не бачу негативу, ніякого не падає. Це їх особиста думка. Цікава особиста думка Ізраїля. Ладно, рухаємось далі. Макрон вчора поїхав до Трампа, цікава в них розмова була, потім там вони один одного мацали за колінку. Там Макрон навіть щось е е зупиняв е Трампа, коли той намагався брехати. Після цього він сказав, що він хоче поновити перемовини з Росією, хоча поїхав відмовляти Трампа проводити перемовини з Росією. Як там Макрон, хоче в тебе запитати, чому така позиція, чи вийде в нього щось? Нуртом солнышко? Просто ну, Макрон, це ну, та лічність, яка вряд перебувається. Ну, Макрон в ту сторону, там, где кормушка. Тут ту с Христовой птичкой вверх. Чисто просто там, где кормушка. Вот и все. Понятно все с ним. Чи буду с Путиным, всегда есть вона какой да? результат. Угу. Пока что валит пиковый падает, бач? Пустота. Пустота. И семерка, да, да, и семерка, крис... семерка пиковая вниз то есть это слезы. Ну, даже если будет что-то, хотя я сам, сомневаюсь, потому что восьмер, потому что валет такой выпал, это будет все пустое и разговор, который принесет негатив, если он даже будет дальше в дальнейшем. Хотя карты сейчас показывают, что в принципе его пока в ближайшее время не будет. Про планы РФ. Какие на... у них сейчас планы? Что они на ближайшем часу планируют? делать? Прогнозы давала перед годовщиной, там четко падало, что могут быть теракты, то есть у них какие-то планы были по терактам. Мне уже люди кидали, что там предсказание вроде как сбылось, там процентов на 5. Вы в комментариях напишите, вы помните об этом точно, мы кидали просто много людей. Вот, но там по картам как показывало, прям пошло и видение, пошло и карты показали, там прям какая-то связка целая. То есть там будет какой-то день, Планировали на годовщину, но ты же знаешь, как у них меняются немножко, да, вот планы. Они обычно как сейчас любят, даже ракетами обстреливать, не, на, не в какую-то дату, а немножко позже или раньше, то есть они сдвигают. И там по планам на годовщину падало, что будет какая-то прям связка, что несколько городов, не знаю, город, городов 5-6, это вот, да, вот так вот, теракты. В каждом городе прям будет новости, что теракт там, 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 там то есть какая-то вот такая связка там целая падала. Вот, я думаю, что все это еще предстоит нам увидеть. <связать> э -э дай боги, что-то пустое все было, просто заминировали, Пус ну пустое, да, вот как звонят, там типа заминировано, но ничего не заминировано на самом деле, ну потому что по картам прям, если карты начали предупреждать, значит что-то вот, ну, не пустое. Потому что тогда, в прошлые разы, когда показывал эпицентр, да, нам шло прям эпицентр, шел, его типа минировали, это пустое было, потом проверяли. А после эпицентра, то, что минировали там где-то в каком-то городе, блин, я просто не помню, что минировали уже. Там не пустое было. То есть, да, действительно, что-то было в плане взрывчатки, но, видимо, это все вовремя как-то смогли найти и обезвредить. Вот, поэтому такая ситуация про теракты. Я за это очень переживаю. Там действительно показывала несколько городов за раз. То есть какие-то новости прям будут звонить, знаешь, по телефонам, что вот заминировали, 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 и прям вот будет вот в новостях все это прям масштабно. Это первое. Второе касательно обстрелов, но там падало по картам, что либо обстрел до, либо после. Они начали до годовщины, вчера продолжили вроде, ну как-то так и показывало оно. Вот, что еще там нам падало такого? Но ну, я все равно переживаю за атомную станцию. Блин, ну атомная станция Чернобыльская, да, это все-таки апрель. Мы пока тоже уже откидываем. Я знаю, что они еще там стреляли раз туда. Шахеды летели туда. Вот, но это все пустое. Потому что по картам я пересматривала 350 раз, там падало, что будут пустые попытки. Меня смущает все же апрель. Будем ждать, короче. Будем смотреть. Не знаю. Пока меня больше всего это смущает. И что еще по новостям? Падало, что может быть какое-то покушение на Трампа. А мы с тобой это проговаривали. Помнишь, да, это мы давали март? А... Такого больше ничего не помню. Не смотрела давно. Скажи, какая онта в Киеве? Чему еще ночью лотыть на Киев? они пытаются, тут король Пикова, это типа власти, понял, пока показывают властей, вот король Пикова, это Зеленский, может быть, кто угодно власти, это они им, считают, они, они им просто намекают на свое отношение к ним, давай так скажу. Понял? Ну, Путін вчора і відверто сказав, що шансів у Зеленського на виборах немає, вони майже ну, так, на любві. Чи готує Кремль зараз активувати когось, кого хочуть тут просунути в, ну, в лідери, в президенти, когось проросійського? Тобто, обстріли Києва це чисто просто показати своє отношення власті. Погрозы, да. Тут семерка пиковая вниз, вот король пиковая, восьмерка пиковая вниз тоже падает. За, за каждое наше действие, за каждый наш какой-то ответ, за каждое там, высказывание Зеленского. Ну, короче, вот, да, вот, вот так вот падает. Очень странно показывает. Смотри, валет пиковый, десятка пиковая, туз пиковый вниз, гроб, карта гроба, король крестовый, да? Короче, образно говоря, ответ на вопрос, дословно если. Он хотел кого-то ставить того, кто уже подох, давай так скажу. Или кого прибьют скоро. Вот я вот не знаю, кто это может быть. Вот прям карта гроба и король крестовый, видишь, падает вот смотри. Я коли задавала тобі це питання, хотіла наступним уточніть, як справи у Януковича і Азарова. Він теж подумав, з вас. Клас! Понятно, ясно. А кстати, смотри, логічно, логіку включаємо, я дама крестова в своїх колодах, ну, в ігральних. Всегда. Да, Пикова еще паду, но я ведьма, понятно. Король крестовый, то есть, мне уже карты намекают на то, что, скорее всего, в одну мать со мной это человек, который с Украины. Ну, то есть, видишь, вот, да, про Януковича, это я просто к этому говорю сейчас. Вот почему, э, Виктор Федорович, вам всего самого хорошего в кавычках, тут прям хорошо карты показали. Вот, до свидания. Я ну кого еще есть, как как вот этот Марченко, Азаров, Мураев, Медведчук. ну ну короче да, вот вот туда вот все. Просто видишь типа это же не Таро, они так не покажут прям по внешности по всему, но король Крестовой это четко в мою мазе. значит человек украинец, да, то есть он с Украиной, ну короче просто сейчас, сейчас подожди подожди, угу, два туза выпало на человека. То есть, образно говоря, спросила, покажите, говорю, кто это. То есть, очень богатый человек, это ясно. Туз-Червовый, Туз-Крестовый. Туз-Крестовый, кстати, это часто могут быть места тюремные. Да? Вот... Э... Несмотря на то, что, я, допустим... Вот, и Медведчук, и Янукович подходят. Сейчас, я просто хочу объяснить. Несмотря на то, что я, как бы, дама крестовая, допустим, если бы я смотрела свой дом, я бы не могла выложить бы вот так вот. Ну, вот, вот я выпала, вот смотри. Это не то. Я выкладывала бы сом червовым. Вот, мой, мой дом. Понял, вот так бы, расклад какой-то делала бы. Туз крестовый, это типа как казенный дом, это типа как тюрьма и так далее. Я спросила, что это за человек. Мне показалось, что человек, значит, какая-то судимость была. Это первое. Второе, туз червовый. То есть человек, туз червовый. Я всегда, когда картами игральными смотрю, я оговариваю: Украину страну. Два туза рядом. Получается, человек был главный в Украине. Ну, президент, образно говоря, да. То есть, это, точно, это не Мураев откидываем сразу Мураева, Медведчука откидываем, Азаров был премьером. Ну вот, вот Но я думаю, судимости понимала, вроде. Я думаю, ну это не важно. В общем, ты понимаешь. Думаю, карта все-таки к, к Януковичу ближе. И смотри, тут четко показано, да, у него есть дама-пиковая, дама типа это как ну типа это жена, ну там это может быть типа, либо вдова, либо женщина в возрасте у него старая жена довольно таки, у Медведчука жена не очень, ну то есть она молодая считается, да, по картам ну скорее всего Янукович значит в принципе, план дает я думаю, что да так а у него как планы, он реально, ну планует еще Повернутись в Україну і щось керувати? Як в нього настрій? Може, він там вуглять способи, як покончить з собою? Так як тут, може бути, якщо з падає на чоловіка? <кхи> Значить, на губліт. Ой, Господи. Да, вот показывают, типа как у него дела. Шестерка э, пиковая, дальняя дорога. То есть понятное дело, что он выехал за пределы Украины. Вот дальняя дорога, обиженка, девятка девятка пиковая вниз, обижен. За то, что типа хотела сказать матюкнуться, хотела только что, за то, что потерял все. Вот. Ну жив, жив. По картам жив, пока. Что? Пока. что? Давай еще несколько раз если буду тебя отпускать. Да. Житомир. Совсем я сегодня тугая, скажу, да? Извините, ребята, какая есть. Не увижу. Мы тебя любим. И в званом ужине тебе смотрели. Молодец. Знаю, ты ты мне кидала, спасибо. Там Скажи, подрезали много. А? Много? да, много. <laughs> много? Не, ну ты лучше, лучше. Спасибо. Ну, у вас, до речі, у вас нормальна група була. А, Я нормальна, зазвичай нормальна. не дивлюсь цей проєкт. Я в чаті побачила, дівчата пишуть: дівчата, хто дивиться телевізор та машу, показують звана вечеря, і сьогодні вона типу, учасниця. Думаю, ага, знайду. У вас нормальна четвірка була, оцей кулінар смішний, такий а, гарний. Оце жіночка така вишукана там в інстаграмі, а потім її подивилася. Оцей третій хлопчина, не пам'ятаю, хто, але він запав на тебе. Актер? у него жена есть. Мы общаемся иногда. У меня есть. Я не хотела разговаривать. эту родину. Я же самое говорила на съемках. же самое. Ничего, он все понимает, все хорошо. Это все проговорено с женой уже было 300 раз. Общаемся. Мне пишут мне до сих пор. Сейчас. Yeah, Хороша, у нас хорошая була четверка, і там є такі, знаєш, кринжовий неадекватні, у нас адекватні всі були. Я просто не люблю висасувати з пальця конфлікт. Якщо конфлікт є, то він є. Якщо його немає, то знаєш, висасувати з пальця, ну таке. Ну, мені здається, не завжди потрібен конфлікт. Тож з СТБ вони зазвичай намагаються знайти конфлікт, але ну, з конфліктом ну, цікаво. цікаво було спостерігати. Ну, Іноді ну, можна було нас... на гумор робити ставку. С людям просто интересно. Ciekаво. Нет, к сожалению, людей интересует, кто с кем спит, что у кого болит, там кто же сколько зарабатывает, и конфликт обсиралова. Ну, так, так и есть. Это просто люди такие. Всегда какой-то трэш, когда происходит, то просмотры взлетают. Давай обосрём. Ты думаешь, ты думаешь, я когда вот выставила, я же, пластику себе делать скоро, новую. Я когда выставила, типа, что я буду пластику делать, сколько у меня вопросники было вопрос, вопросов касательно, что я буду делать? Самый топовый вопрос был. Всех интересует всегда. Внешность, деньги, секс, конфликт, то есть грязь. Вот чему нажито свое життя? сиро за когось радіти, да, там. Да. От, смотри, да. ну, залізти в труси. От, як ми зараз живу. до Януковича. Ой, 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 я ж тебе хороша фантазія, пожалуйста. <laughs> ой, <Мои> очи. <laughs> не хочу даже, ой, ой, я хочу это развидеть. <laughs> пожалуйста, хочу это развидеть, Наташа. <laughs> Мне сейчас смотреть какой-то город надо, уже забыла даже какой город я смотрю. О, я не Житомир. Ну, хоть посмеются все. Давайте Житомир посмотрим, куда они там планируют целиться, обстреливать. Кошмар. господи, как ты про это забыл? Я даже картинка на все уявляю. В трусишках таких семейных, да? Ой, господи, Ой. Да, будет обстрел. Сразу смотри, карта гробовая. Здесь вот 7 вниз перевернутая. Девятка пиковая. Слушайте, я знаю, Житомир. Я думаю, что будет обстреливать плюс-минус к 9 марта. 8, 9 марта, 7, 8, 9. Вот там вот те числа. Туз Бубновый, то есть у меня уже карты говорят о том, что будет лететь по центру сразу понял, карты говорят. Но будет прилет куда-то туда Пиковая. Центр. Откройте что ли? Это центр точно. Не знаю, насколько центр далеко вокзал, потому что три шестерки выпало. Ты то есть, знаешь, какой, знаешь, получается, вокзал, локация, центр. И десятка пиковая где-то между вокзалом и центром, я так понимаю. Будет какой-то прилет, потому что здесь десятка пиковая прям вниз падает. То есть, будет прилет. Мне кажется, это какие-то здания исторические, потому что здесь две десятки выпало. Что-то старое, какие-то исторические здания. И король Пиковый, получается, там, где у них сидят, ну не знаю, в центре, да, вот эти офисы центральные, властей, мэра или кто-то еще. Вот. И восьмерка здесь, новая, это как бумаги, подписывают что-то, вот решают по городу. Ну, короче, вот связано с центром. Ну, очень детально присмотрим. Пред 8 марта, потом, то прям намек, да, на 7, 8, 9 марта. Это надо не забыть, позже номер присмотреть. Место Кропивницький. Так, Кропивницкий, то, что я говорила, Туз, Крестовый вниз, Дама Пиковая, девятка Пиковая, где у них есть э, тюрьма, СИЗО, тюрьма, все что угодно, район, там, где есть СИЗО, тюрьма и так далее. Десятка Червовая, Десятка Пиковая вниз перевернутая, то есть такое чувство, что прилет будет по домам пожилым, где-то недалеко от тюрьмы. Восьмерка есть в номере улицы. Угу. А, Миколаев. Николаев, у них какая-то тут есть сейчас цель. Тут три шестерки выпало. То есть это, ну я думаю, это мосты. Это не мосты, дороги, вот какие-то мосты. Три шестерки прям падает. Блин, была бы еще в этом городе, бы хоть раз, конечно. Во-первых, снова смотри, снова куда уже был прилет, будет прилет, три десятки. То есть, я так понимаю, это центральные улицы, и где-то возле центральных улиц, улиц там дома стоят. Уже был прилет, и были разрушения, и смерти людей. Я думаю, это было относительно полгода назад где-то. Плюс-минус месяцев пять назад, вот показывает куда уже был прилет. И второе, у них цели бить по Николаеву, три шестерки, это какие-то масты по городу. И меня смущает Тузбубновый, типа как торговый центр, и меня смущает здесь вот девятка пика вниз перевернутая, чтобы Николаев не был в списке тех городов с терактами, про которые я говорила. Вот так. Место Славянск. тут плохие карты. Семерка пиковая, гроб, десятка пиковая вниз. Но там... Я понимаю, что там обстрелы часто бывают у них. Мне не нравится здесь шестерка пиковая и король пиковый. То есть такое чувство, что шестерка пиковая, я уже говорила, это дальняя дорога. Или какие-то дальние планы. И король пиковый, военные. То есть если будут какие-то движения в ту сторону, то они через Славянск пойдут точно. То есть они рассматривают этот город. Поняла, что карта гроба? Ну, мне не нравятся карты здесь. Тут даже не столько даже обстрелы, мне показала по походу русских, ну, россиян. Ну, вот туда. И семерка пиковая на город, если падает, карта гроба, но... Можешь представить себе, сколько там разрушения может быть вообще. Что карты даже не ориентируются, куда прилет будет. Просто показывают, типа, шел поход, и карта гроба на город. Вот как мне это трактовать? Плохие карты падают. Ах, карти падають. А, я люблю випуски завершувати на гарних новинах. Я знаю, ти їх не любиш дивитися. Подивись погану новину для Росії. І на цьому закінчимо. Так, погана вона для Росії, Кажіть мені щось одне. Гороб і смерть. Сейчас. на кого-то выпала карта гроба кстати вот какой-то мужик я не знаю кто это восьмерка червовая голова ну гроб типа из-за головы понял ну ты понимаешь о чем я говорю это инсульт и всякое такое а, -а, -а. Ладно, хрен с ним. Так, касательно. Я думаю, знаешь что? Я думаю, что плохая новость, какая здесь есть. Я когда я понимаю, о чем карты сейчас говорят. Я когда-то смотрела, относительно недавно, неделю назад, наверное, смотрела независимость Украины, территориальную целостность и так далее. То есть, понятное дело, что карты Украину не считают независимой, потому что, к сожалению, отхапали территорию нашу. Понятно, карты не будут показывать, знаешь, независимость, они правду говорят. И я спросила тогда, как же они Украину видят через несколько лет, например, да? Они показали, что Украина будет... Территориальный момент какой-то падает, да, типа оккупированная территория. То есть там показало, что, скорее всего, по России, даже это Курская область, мы пойдем в расширение оккупировать, поняла? То есть карты уже сейчас воспринимают на будущее, то, что Украина будет иметь какую-то дополнительную территорию, оккупированную. Десятка, типа расширение, но десятка пиковая, типа оккупация. Вот опять она выпала здесь, вот она. И наши хлопоты, видишь, валет крестовый, это касается территории Я считаю, что здесь плохая новость для России, что все-таки они потеряют большую часть Курской области. отак так от, в такі плохі новості. Ну, хто подохнуть, ну то подохнет, такое, там у них подихають кожен день. Нам просто не говорять об этом. На цьому сьогодні все. <laughs> бережіть себе, свою о, голівоньку, о, свої думки тримайте там в полоді і інфогієна. А головне бережіть себе та своїх близьких. Всім добра дякую час проведена разом. Всі комплектала. Ви вже підписані на наш канал. Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо. Так настає більше. Дуже вам дякую.